северном порту Хейвен-Бриг, где холодный ветер с океана почти не прекращается, находилось маленькое теплое кафе. В один дождливый день сюда забежали промокшие прохожие, кто за укрытием, кто за горячим напитком. Никто из них не обратил внимания на худенькую девочку, стоящую в дверях и пытающуюся удержать равновесие на протезе. Ее костыли дрожали от усталости, а глаза — от бессилия, которое не должно быть знаком ребенку. Ей было 12, и звали ее Лэйни. Она прошла пешком слишком далеко, в жизни и в этот холодный день, и теперь просто искала место, чтобы присесть. Но когда она медленно двигалась между столиками, многие посетители делали вид, что не замечают ее, отворачивались, прикрывали свободные места сумками. Лэйни остановилась возле стола мужчины по имени Калеб Марлоу, отца-одиночки, который пришел в кафе с 2 детьми, тихой Джилл и задумчивым Ремом. Дети смотрели на Лэйни без страха, только с искренним интересом, и это было для нее ново. Калеб сразу понял, что девочка едва держится на ногах, и просто пододвинул стул, освобождая место. Лэйни села медленно, словно садилась не на стул, а в безопасный уголок мира. Она положила костыли рядом и глубоко выдохнула, будто само сидение было роскошью. Калеб заметил порванные шнурки на ее ботинке, окоченевшие пальцы, промокшую от дождя одежду. Его собственная жизнь была непростой. 3 года назад он потерял супругу и с тех пор растил детей один, работая механиком в доках. Он умел распознавать усталость, но у Лэйни она была иной, слишком тяжелой для ребенка. Постепенно Лэйни рассказала, что возвращалась из школы пешком, потому что ее протез начал причинять боль, а транспорта не было. Мать, Лена, работала в 2 смены в местной столовой, поэтому забрать ее не могла. Девочка призналась, что давно привыкла справляться сама. Но сегодня ее сил не хватило. Калеб купил ей горячий суп и какао. Лэйни сначала не поверила, что это для нее, но приняла и ела медленно, наслаждаясь не только теплом еды, но и теплом внимания. Дети Калеба разговорили ее, и вскоре Лэйни уже улыбалась так, будто впервые за долгое время чувствовала себя частью чьей-то компании. Когда она призналась, что боится идти домой не из-за опасности, а из-за того, что мать расстроится, узнав, что она шла одна так далеко, Калеб понял, насколько много эта девочка держит в себе. Она не просила помощи, она просила понимания. Калеб решил отвезти ее домой сам. Лэйни была ошеломлена, никто, кроме матери, никогда так с ней не обращался. По дороге она тихо сказала, что иногда чувствует себя невидимой. Эти слова ударили Калеба в самое сердце. Он слишком хорошо знал одиночество, скрытое за храброй улыбкой. Когда они подошли к старому дому, Лена выбежала из подъезда в панике. Но, увидев Лэйни, жадно прижала ее к себе, а затем со слезами благодарила Калеба. Было ясно, что она борется за жизнь дочери из последних сил. И точно так же борется Калеб за своих детей. Лэйни неожиданно расплакалась, но это были слезы облегчения. Она впервые за долгое время почувствовала, что ее увидели. Калеб обнял ее и подумал, что иногда самое простое доменяет не только чей-то день, но и чью-то судьбу.